Здравствуйте, мы продолжаем наш эфир в студии Екатерины Некречей, мой гость Иван Звягин. Здравствуйте, Иван. Здравствуйте. Вы координатор медицинской службы Штаба Национального сопротивления. Хотим начать, наверное, с Дебальцева, потому что это одна из самых горячих точек сейчас на линии фронта. И этот город с трех сторон окружен противниками. По данным информационного сопротивления, общая численность боевиков и российских войск, ведущих бои за дебальцевский плацдарм порядка 2500 человек, до 35 танков, порядка 50 ББМ, до 50 единиц ствольной артиллерии. А также минимум 22 единицы РЗС. РСЗО. Скажите, какая обстановка в Дебальцево сейчас и есть ли опасность повторения Иловайского котла, о чем сейчас многие говорят? Вы знаете, ситуация в Дебальцево она всегда была непростой. То есть Дебальцево изначально было с трех сторон всегда окружено. Единственное, что сейчас это окружение стали, стало таким более плотным, увеличилась интенсивность артобстрелов. Полным ходом накрывают с зарадов, с артиллерии, минометные обстрелы. В Дебальцево был позавчера, на этот момент там уже, я, так как я общаюсь больше с медиками, то были у них раненые. Больница в Дебальцево уже закрыта, там нет ни света, ни воды, выбиты окна. Только ветер гуляет по коридорам. Ну, и ситуация в целом напряженная, но ребята держатся, отбивают атаки. Наша артиллерия тоже работает, огрызается. Ну, пока держим. Вот насчет повторения Лавайского котла, потому что в СМИ какие-то эксперты да, говорят об этом, ну, а вот ребята, которые находятся на месте... Как, что они об этом говорят и есть ли у них подозрение такого же подобного э, развития? Сейчас начались фотографии, хотя хотел бы пока прокомментировать. Это район Авдеевки, наши военные хирурги, 25-я бригада ВДВ, Ярослав Леничный, Александр Зеленюк. Это вот так оказывает у нас ну, первую помощь. Mm -hmm. Это район Авдеевки, непосредственно э, район, который соприкасается с Донецком. Замечательные ребята, они были и под Савянском, и у Дебальцева спасли огромное количество жизней воинов. Это тот тоже медрота, все район Авдеевки. То есть там организован медпункт, и оттуда вывозятся раненые уже или на Красноармейск, или на Селидово. Ну, наши поддержат, там осталось много местных наши стараются делиться с ними и продуктами, и много брошенных собак. Это вот Дебальцево, это медики 128-й медроты, горной пехоты, медрота. Это вот, они живут в землянках, в таких условиях. Это отграда осколками побила, автоперевязочную. Вот это автоперевязочная, они у нас используются и как операционные. Видите, Боевики не останавливаются. То есть огромное количество. Это тоже два автомобиля скорой помощи, медпункт тоже. Градом прицельно били. Машины, вы видите, непригодно, разбитые градом, чудом. Никто не пострадал, потому что снаряд там за 10 метров разорвался. Это вот куда целились, это медпункт. Это тоже женщины военные медики. Это а район тех... Светлодара. А Расскажите вот о да, этих женщинах и мужчинах, о медиках. Кто эти люди? Это все волонтеры ну, или есть там местные вот жители? Яна Земкевич, это она, молодая девочка, 20 или 21 год, она руководит медиками правого сектора, всеми медиками. И правый сектор занимается вывозом ранена непосредственно с района аэропорта. Это Пески, Водяное. Хотя, ну, В этот раз я был там, встречал двух медиков с нацгвардии. Также в этом районе дежурят машины, которые вывозят раненых, так называемого Иль... ну, Илья лысенко бы его больше mm -hmm. знают, экипаж Галины алмазы. Ну вот результаты действий боевиков. Мы видим, что если бы в этой машине кто-то находился, б, конечно не выжили. А вы говорите, что прицельно, вот именно вот скорой огромное, помощи. Огромное количество случаев, когда прицельно бьют по именно машинам скорой помощи, по медпунктам, потому что, естественно, они обозначены красными крестами, uh -huh. флагами, и все равно все, все, все время стреляют. Это ну, кощунство, и, конечно. Ну, кощунство. И среди врачей у нас тоже есть убитые. Огромное количество врачей моих знакомых с ранениями, с контузиями. В той, в той же 25-й бригаде ВДВ там и раненые, и контуженные. Одного убило. Ну, не, к сожалению, не защищает Красный Крест. Видите, вот, две машины, которые увозили раненых, полностью уничтожены. Давайте послушаем двух женщин-медиков, что они рассказывают. <связанных> І Не розбилося. А не дай бог би хтось тут знаходився в цей період, то хто знає, що могло б бути. Воно і могло так відбитись. Ну, осколки залетіли, аж так. Да, да? да, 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 да. да. А так звичайно, тут хтось -хто з больних знаходиться. Ну, є, от прийшов, ми тут можемо і перев'язки робити, і все, але на даний момент тут нікого не було. Просто повезло, що нікого не вбило, ні. Да, да. От бачите, що все-таки ікона стоїть, може на що-то її дає. Причем это район, это по дороге между Артемовском и Тбальцово, который считался относительно таким спокойным. И видите, начало уже доставать и туда, недалеко от Светлодара сделана эта съемка. Вот вы также вспомнили о том, что местные жители, да, и э, мы знаем, что и военные, и волонтеры тоже помогают и местным жителям. Какая реакция этих людей? Вы знаете, местных жителей уже, честно говоря, они ненавидят и тех, и тех, по большинстве своем, потому что их это уже эта ситуация ну, достала, потому что, естественно, это из... Ну, большое количество погибших среди местных, это и женщины, и дети, ну, потому что война наша не выбирает, в войне надо жертвы, и снаряды не разбирают, кого забирают. И, естественно, мне очень жалко тех людей, которые оказались между двух огней, чтобы, ну, в большинстве это остались пожилые люди, которым и, и некуда, и не за что, они, ну, физически не могут выехать. И, конечно, я пытался ставить себя на их место, это, это очень страшно, находиться там, еще, не дай бог, там, вот, как в тех же Песках, семья с ребенком, это, ну, не приди, Господи. Наши военные стараются и делятся и продуктами, потому что, естественно, ни магазинов, ни подвоза продуктов там никакого нету, потому что все дороги туда простреливаются. Если надо, местным оказывается медицинская помощь. И медицинская помощь оказывается точно так, если попадает кто-то в плен с той стороны. То есть ребята оказывают, а там уже дело с БУ разбираться. Виноват, в чем человек виноват? Mm -hmm. ну, медицинскую помощь наша оказывают всем. Иван, вы же совсем вот недавно вернулись из АТО mm -hmm. а, и сказали до эфира, что только вот выспаться, да, успели. Mm -hmm. и, это как, наверное, вот холодный душ, да, и вот вы вернулись сейчас в регион, где нет этого всего. Как... Как вы себя здесь ощущаете среди людей, которые, ну, многие все-таки в Киеве не понимают, что происходит на Востоке и далеки от войны, и им кажется, что их ну, это не коснется? Ну, кстати, оно, мне абсолютно непонятно, эти люди, которые делают вид или, или ну, отгораживают себя от этого, потому что идет полноценная война с огромным количеством убитых, раненых, все об этом знают. Разгромлены целые поселки, целые районы в городах разгромлены полностью, предприятия. И делать вид, что ничего не происходит, ну, я этого, честно говоря, не, не понимаю. Потому что убивают наших соотечественников, и при этом никак не помогать, никак в этом не участвовать. Ну, просто больно, обидно. И вообще Киев, мне честно говоря, да, вот приняла Верховная Рада о том, что ЛНР, ДНР, террористические организации, в то же время, что мы знаем, это надо было сделать давно, и знаем, что в Киеве есть огромное количество пособников этим организациям, которые все это дело организовывали, финансировали. Эти люди спокойно ходят по Киеву, ходят в ту же Верховную Раду. Многие занимают те же посты, которые занимали при Януковиче. Это тоже непонятно ни мне, ни бойцам. И думаю, большей части населения для этого вызывает большие вопросы. Почему так происходит, что люди, из-за которых такое количество смертей сейчас происходит, ходят на воле и при этом еще занимают какие-то посты. Вы были также в районе Донецкого аэропорта и в других горячих точках на фронте, да, о чем рассказывали. Какую оценку от 1 до 5 вы бы системе снабжения ВСУ? Ну, наверное, троечка, потому что большая часть того, что поступает я. Ну, я могу сказать по медикаментам, по mm -hmm. продуктам. Потому что понятно, что БК, боекомплект, это идет только от Министерства обороны, то медикаменты, продукты, по медикаментам, наверное, процентов 70, это за счет волонтеров, за счет людей по продуктам, наверное, процентов 50-60. Потому что, да, Министерство обороны обеспечивает там, сухпайками, но там тоже мясо, картошка и сало, это в основном за счет волонтеров, за счет людей передается. А в чем нуждаются украинские военные в первую очередь? Ну, в первую очередь вот в таких районах горячих, которые как район Донецкого аэропорта, то это аптечки индивидуальные, в которых есть современные катовские жгуты, в которых есть целакс. Потому что большинство смертей на поле боя происходит из-за потери крови. и Поэтому самая большая необходимость это в таких современных аптечках. Ну, мы вот стараемся их, их доставать, обеспечивать, ребят. Их обеспечивают в основном волонтеры. Да, эти аптечки, да, потому что у Министерства обороны их ну, не было и не могло быть, потому что эти предпро... это все производится за рубежом. В основном нам передает диаспора США, Канада. И, с... и что еще очень необходимо, тут, то, что ребята в основном просят, это приборы ночного видения, причем надо приборы ночного видения современные с дополнительными батареями. Это, это тоже Министерство обороны у нас не закупало. Были какие-то еще старые Советского Союза, которые уже давно морально устарели. То есть это вот те вещи, которые реально сохраняют и могли бы сохранять жизни наших бойцов. А какая стоимость этих аптечек? Ну, стоимость аптечек, ну, плюс-минус где-то в районе 100 долларов. И а скажите, вот насколько активными остаются украинцы вот в плане там, финансовой помощи, какой-либо помощи э, вот сегодня, да, То, что касается волонтеров, которые ездят регулярно в зону АТО и помогают. Борецам. Я могу судить по нашей организации, что, допустим, нас в основном такие основные, кто нас постоянно поддерживает, это это ки киевские врачи, это институт Амосова, нам оказывают большую помощь и медикаментами и теми же теплыми вещами, термобельем для врачей, детские кардиохирурги, детский кардиоцентр при больнице Ахматет. Ну идет огромная помощь Италия, Германия, США, Диаспорт, с, да. с Кореи были передачи с Японии, с Афганистана. То есть, ну, в основном это США, Канада, Италия там где такие мощные диаспора, там, где много наших соотечественников от них. Uh -huh. а, скажите по поводу Донецкого аэропорта. О, вот бои там за тот участок продолжаются? Ну, Донецкий аэропорт уже э, наших там осталось, может, процентов 5-10. Потому что вот, вчера я разговаривал с ребятами, когда я уезжал, то там оставались тела наших э, ребят которые не могли забрать. То есть мы их видим, подобраться туда нельзя, потому что обстрелы. Вчера этот маленький кусочек вроде как отбили при помощи артиллерии. Удалось вывести э, тела наших защитников. Но мы же и не контролировали, по сути дела. То есть мы контролировали одно крыло нового терминала, метеовышку. Но сейчас осталось вообще 5% от аэропорта. Вот далее. Расскажите, вот вы были там и общались с бойцами. Вы уже сказали о том, что не понимают да, процессы, которые происходят mm. в Киеве, почему люди, которые финансируют, ответственны за многие вещи, они ходят и в Верховной Раде в том числе. Да. Все-таки какое видение ситуации вот, политической, да, решительности власти там знаете, там вообще такая тяжелая психологическая обстановка, потому что, потому что в том же районе аэропорта, допустим, нашего телевидения не было. То есть, когда там находились, то единственное, это ловили телеканалы ДНР, ихняя пропаганда. То есть, ребята находились в таком информационном вакууме, то есть там по, по телефону как-то связывались. И я вам скажу, что отношение Киеву ну, такие вызывают вопросы и непонимание. И для, ну, для ребят непонятны многие вещи, которые тут происходят. Почему вот такая неопределенность существовала? Почему только сейчас мы признали Россию агрессором, хотя все давно знали, что идет полноценная война. Ну, тяжело так судить. По поводу мобилизации. Вчера вечером информационное поле потряс пост Юрия Бирюкова, в котором говорится, что на Западной Украине большое количество людей, которые оповещены были о мобилизации, отказываются получать повестки, не приходят, не проходят медкомиссию. Вот. То есть прячутся, это... скрываются. Ну, кроме того, из сообщений также и в СМИ, мы знаем, что в Полтавской области половина военнообязанных, они, которые получили повестки, не явились в военкоматы. По вашему, почему? Я, я думаю, что это не соответствует действительности, потому что в той же Западной Украине огромное число людей там воюют добровольческих отрядов, в том же правом секторе, в том же ОУНе. И многие действуют по такому принципу, что я хочу защищать Родину, но не хочу выполнять непонятно какие приказы и погибать по-глупому. И они идут, вот эти добровольческие отряды, и воюют как добровольцы, естественно, от того, что ему пришла повестка, он и так находится в зоне АТО. То есть я, я, я не думаю, что Западная Украина, потому что я очень много знаю ребят с Львовской области, которые там воюют. Воюют с самого начала, начиная. От Славянска. И в, в тех же песках такие ребята есть. Поэтому я не думаю, что это объективная информация. Mm -hmm. Но все-таки в общем. По стране все-таки есть такие случаи, когда особенно несколько месяцев тому назад я знаю о людях, которые выезжали под предлогом или учиться, или работать за границу. Mm -hmm. Вот именно поэтому, да, и все-таки множество людей, которые не готовы морально не понимают, зачем идти и воевать. У меня, у меня тоже есть знакомые, которые хотят идти воевать, но они хотят, чтобы четко понимать, за что, за что они воюют, они хотят четко понимать, что у них будет нормальное руководство, что их не, пу, не пустят как пушечное мясо, и что они не будут там находиться, как долгий период времени наши ребята находились, по ним стреляли, а, а им не давали давать в ответ даже стрелять. Потому что у нас какое-то непонятное перемирие, потом еще идут где-то переговоры, и ну, многих это сдерживает. То есть ну, ребята хотят, хотят идти защищать свои семьи, свою страну, но вот эта непонятная ситуация, неопределенность ну, многих останавливает. Вы можете разъяснить, чтобы эта ситуация стала более понятной? Потому что все-таки э, молодые люди, э, да и не только молодые люди, которые пошли в АТО, и добровольцами в том числе, они задумывались тоже над этими вопросами и судя по тому где они сейчас они поняли какие за что они воюют за что нужно воевать да и почему они туда пошли вы знаете каждый делает выбор сам каждый для себя решает идти не идти я не хочу никого не судить не осуждать то есть каждый сам для себя должен сделать выбор, что он потом будет, допустим, своим детям говорить, когда будет, вот, что была война, а папа где-то в это время находился, или почему вот нас бомбят, а ты ничего не делал. То есть это ну, каждый должен сам для себя сделать этот выбор. Насчет признания России агрессором и ДНР ЛНР террористическими организациями, вы говорите, что это нужно было сделать давно. Когда? Конечно, ну, все мы прекрасно знаем, что там по поводу того, что у меня даже вопросов ну, не возникает, потому что давно уже попадали в плен российские солдаты, при них были и документы, и, и форма, и огромное количество видео доказательств было, то что террористические организации, опять же, огромное количество мы видим, как наших ребят в плену пытают как без суда, без следствия расстреливают, и тут меня, я могу только удивляться, почему так долго этого не принимали. Потому что там есть бандиты элементарные, ну, не, не знаю. Ну, то есть это, это, это очевидно? Это Оч, очевидная вещь, и почему только? Да, законодательно, вы имеете в виду, только сейчас начали об этом mm -hmm. говорить. По поводу э, вот системы пропусков, новой. Вы как раз вот недавно приехали, mm -hmm. то есть вы уже попали под эту систему. Есть ли у вас пропуск, потому что его нужно получать э, в течение 10 дней mm -hmm. до момента там въезда, ну, я, я скажу честно, я пропуск не получал, я, потому что, во-первых, писали, что вы надо там в течение 10 дней ждать, а те медикаменты, которые у меня были, они нужны были там срочно, потому что это и обезболивающие препараты, и кровоостанавливающие препараты. Ехал я, у меня был путевой лист от киевского штаба, в котором указывались точки назначения. Опять же, на многих блокпостах меня знают, у меня много знакомых. Но, в принципе, я отношусь, считаю, что это мера необходимая, мера вынужденная, потому что огромное количество оружия с той стороны идет, Сюда, опять же, это и взрывчатка для терактов, и какие-то гранаты. И не может быть так, что происходят военные действия, и все, кто хочет ездить, потому что бывали случаи, что проезжает какая-то машина с видеорегистратором, с GPS-навигатором. Потом профессиональному военному не, не составляет труда сопоставить данные, данные с видеорегистратора, с GPS-навигатором. И четко потом идут удары. Наши ребята видят, что когда... Удары идут четко по чьей-то наводке. И поэтому система пропусков должна быть обязательна. Единственное, чтобы опять же это не доходило до такого там маразма, абсурда, что там надо такой большой период времени ждать. Или надо каждый раз оформлять этот пропуск, потому что есть люди, которые там возят туда продукты каждые пять дней, да, с Днепропетровской, допустим, там расстояние небольшое. И каждый раз тратить 10 дней, ну, это абсурд. То есть я согласен, чтобы один раз полностью проверила СБУ, там, службы, но потом спокойно, чтобы ездить. Как мирные жители к этому относятся? Вы встречали на блокпостах обычных людей, которые хотели из точки А в точку Б попасть? Ну, я вам скажу, честно не общался, потому что есть медикаменты, которые надо определенный температурный режим, они едут в термобокс, угу. их надо за определенное количество часов довести, поэтому даже если на блокпосте стоит какая-то вереница машин, я ее обещаю, меня быстро пропускают. И, ну просто физически нет времени на общение mm -hmm. с местными. Ну и напоследок ваше мнение: нужно ли вводить военное положение и в глобально да, по стране или военное положение в двух областях? Что с этим делать? Потому что вокруг этого дискуссию ну, в основном политики, ну, конечно, поднимают. Мне, мне тяжело об этом судить, потому что это надо сесть, проанализировать законодательную базу, выслушать одну сторону, вторую. А у меня, к сожалению, на это времени нет, потому что я думаю, что это вопрос очень непростой. И там есть огром... ну, и подводные какие-то камни. И я считаю, что это ну, все-таки должны профессионалы которые имеют полный объем информации, потому что мы же многих вещей и не знаем. И что они должны думать, как лучше для страны, как лучше для людей. Иван, где, как вас найти в соцсетях или есть сайт для людей, которые Может, хотят Можно найти в Фейсбуке «Звягин Иван Киев». Мы там регулярно выкладываем списки, что необходимо в данный момент по медикаментам в зону АТО. Выкладываем фотоотчеты о нашей работе и есть страничка «Медичная служба штаба национального спротива». Ну, самое простое – это Facebook «Звягин Иван Киев». Угу. И когда следующая поездка в АТО? Следующая поездка где-то, наверное, дней через 7-8, потому что огромное количество сейчас в Киеве дел накопилось, надо собрать необходимые медикаменты и обратно туда. Спасибо вам за то, что нашли время. Несмотря на загруженный график и усталость прийти к нам в эфир. Вам спасибо Благодарю. за приглашение. Иван Звягин, не теоретик, как мы убедились, а практик, координатор медицинской службы штаба национального сопротивления в нашей студии. После небольшой паузы мы вернемся.